Знаете ли вы, что тарт-вишня, вишня кислого сорта, может быть полезна, если вы страдаете от болей в суставах или сталкиваетесь с бессонницей? Эта ягода имеет множество полезных свойств. Если у вас есть боль или воспаление в суставах, тарт-вишня может помочь снизить воспаление и уменьшить дискомфорт. Она содержит антоцианы, которые обладают природным противовоспалительным действием и помогают улучшить подвижность. Кроме того, если у вас бывают проблемы с засыпанием, тарт-вишня может стать отличным помощником. В ее составе есть мелатонин, гормон, который помогает регулировать цикл сна. Это значит, что она может способствовать улучшению качества вашего сна. Также тарт-вишня поддерживает здоровье сердца и обладает антиоксидантными свойствами.